Я, так сказать, знаю Ксению Собчак, как бы это очень, как это, поверхностно. Правда, она, это самое, обращалась ко мне несколько раз с просьбой, это самое, подсказать, ну, типа, как строится это самое интервью. И мы с ней, короче, виделись, и, короче, она мне дала это самое 2 интервью своих, которые, значит, она сделала, как бы. Короче, я, значит, как бы отсмотрел их внимательно, ну и сказал что-то типа такого мнения. Вот. Короче, если уж вы вспомнили эту самую, то это самое на днях в интернете был типа такой материал, ну как бы это записанный, когда она по телефону туда-сюда, так сказать, разговаривает с какой-то типа женщиной. Жесть, мне не хотелось поверить, что это она, хотя все такие типа это она. Но я сожалею, потому что это самое, это не говорит в ее, так сказать, пользу. Но как его интервью она у меня не брала вообще и никогда это самое не обращалась, значит. И типа я такой у нее никогда не брал. После этого самого, не знаю, стал бы обращаться. Я был, блин, вообще в шоке.